Я чувствую, у меня такое было 8 января в Санкт-Петербурге, когда я 15 минут выступил, и потом говорю, типа, я в ребуху, бросил микрофон и ушел. Я всех предупреждал, говорил, типа, нет, я не буду, давайте, короче, отменять, переносить и так далее. Видишь, я всех их понимаю, они, ну, типа, относятся к этому как, ну, к бизнесу, и будут неустойки, если мы будем переносить концерт. Люди пришли, был ливень, короче, ужасный день вообще.